Всем привет, меня зовут Василий Шевелилкин, актер театра и кино и педагог в театральной студии «Этюд» в арт-пространстве «Камин», где мы сегодня находимся. И со мной рядом уже не художественный руководитель Юлия Игоревна Казакова, а Георгий Минеев. Как тебя по отчеству? Евгеньевич. Евгеньевич. Евгеньевич, с тобой на «вы», на «ты», по отчеству. Как вам удобно, Василий Владимирович? Мне Да? Гера. Хорошо. Ну, я так привык. Поздороваешься? Да, всем привет. Меня зовут Минеев Георгий. Мне 19 лет. Это не кастинг, беседа. Беседа у камина. И не визитка. И не визитка. Да. Ну Ну, ладно. да. Ты сегодня будешь в образе или все-таки снимешь очки? Да, сниму очки. Расскажи, почему люди начинают перед тем, как включается камера, почему надевают очки и сразу как-то впадают в образ? У меня это потому, что у меня синяки под глазами. Да, очень часто. Ну, ты же понимаешь, да, я специально вот этот свет немножко направил, чтобы это Да, это очень было немножко, мило с вашей стороны. чтобы было, понимаешь, как-то все лицо как-то было фиолетовым. Да и в очках прикольно представляться просто. Понятно. Так, скажи мне, как тебя занесло в театральную студию «Этюд»? Это было в классе во втором, в начале второго класса. Меня отправили в огромное множество всяких кружков, начиная от карате, заканчивая теннисом. Все пробовал, все потихонечку вроде как нравилось, но потом резко разонравилось. Потом во втором классе меня отправляют в театральную студию, и там я знакомлюсь с очень прекрасными людьми, начинаю заниматься делом, которое мне интересно, нравится, э, вливаюсь в коллектив, и начинается вот моя карьера тут. Мгм. Смотри, ты говоришь, что тебя отправляют. А, Почему сам не отправился? Тебя нужно в жизнь направлять, что ли? Но во втором классе, я думаю, любого ребенка надо направлять куда-то. Ты думаешь, во втором классе Я думаю, во нету? втором классе нет такой осознанности, чтобы выбрать то, что тебе нравится. Ты можешь типа сказать родителям: ой, смотри, прикольно, там играют в шахматы, Мгм, и тебя отправят на шахматы, ты скажешь, что это полная ерунда и типа мгм, все. Но мне было проще, что просто меня там записывали куда мне удобно, потому что во втором классе я толком даже не знал, что вообще есть у нас в школе. Это мгм, даже мама там смотрела на какие-то сайты нашей, мгм. нашей школы, где были вывешены какие-то там кружки. Ну, не сайты, наверное, а Ну список да, да, игр вот какой-то там этот. список. Понятно. Хорошо. И почему зацепило? На сколько лет? На 13. На 13 лет брака с Да. театральной студией. Юбилей недавно праздновал. В смысле, какой? Ну, 10 лет. 10 лет? Да. Класс. Так, хорошо. И почему остался на 13 лет? Ну, помимо того, что понятно, что ты нашел себе там какую-то компанию, какой-то коллектив, какое-то общение. э, Помимо этого, я имею в виду сам процесс театральной студии. Ну, во-первых, это огромная такая сфера в жизни человека, которая не зависит от преподавания в школе. Ну, типа, допустим, ты можешь быть, типа, супер умным, да, но при этом не сможешь сказать ни слова. Не сможешь донести свой ум до кого-то. И это как раз-таки, можно сказать, одно из тех дел, которым учит театральная студия. Именно Мгм. чувствовать себя комфортно, чтобы уметь доносить свои мысли правильно, уметь разговаривать правильно, уметь себя поставить правильно, уметь звучать правильно, уметь врать правильно. Мгм. Ты закончил театральную студию, закончил школу и поступил куда? В финансовый университет при правительстве Российской Федерации. И кем ты будешь? Специалистом в области PR и GR на английском языке. Почему на английском? Я учусь на английском языке. Серьезно, да? Класс. То есть ты хорошо шпрехаешь. Да, на английский на 90 с чем-то Круто. ЕГЭ. Просто я вот это не знал. Ладно, и хорошо. И вот ты поступил вот в этом обучении, и в жизни есть какие-то, как это сейчас у вас модные вот эти слова, скиллы, которые ты получил в театральной студии, вот они в учебе помогают? Абсолютно, Прям, да. я не в смысле вот общий, который ты перед этим, да, назвал, а именно вот прям конкретный какой-то пример. Именно конкретный пример, допустим, чему нас обучали и что помогло. Мгм. Ну, суть в чем? В театральной студии нет такого, что тебе просто конкретно дают какой-нибудь урок, и ты его Мгм. учишь, и ты уже это знаешь.
Типа это не математика, это не русский язык, тут нет правил. Просто через какое-то психологическое взаимодействие или через какие-либо упражнения на раскрепощение, которые ты делаешь миллион раз за 13 лет, это точно, ты просто начинаешь чувствовать себя комфортно в тех ситуациях, в которых обычный человек чувствует себя некомфортно. Например, ты спроси, не знаю, у любого человека на улице почти, кто не связан с театральным миром и не связан там с кино, хотя это не одно и то же, но почти одно и то же. И ему спросят, типа, когда тебе некомфортнее всего? Он скажет, на сцене. Или он скажет, там, перед публикой, в большом скоплении людей. Ну вот, Или там в или перед коммуникации. камерой. Это абсолютнейшая распространенная проблема, которая мешает огромным хорошим и умным людям стать теми, кем они могут быть. То есть, как я уже приводил пример, ты можешь быть бесконечно умным, но не сумев донести свои мысли, ты также останешься тупым в глазах людей. Как бы это ни звучало жестоко или типа того. А вот именно те способности, которые ты приобретаешь тут, по типу, опять же, того же умения нахождения перед публикой, умение заинтересовать, умение сделать так, чтобы тебя слышали даже на последних рядах какого-нибудь актового зала. Это очень полезно. Это особенно когда сейчас образование строится вокруг презентации самого себя почти везде, будь это marketplace, Ты хочешь сказать на индивидуальности? Нет, именно на взаимодействии человека с человеком или человеком с публикой. Ну, там же важна индивидуальность, харизма, вот это все. Харизма – это качество человека. Харизму можно развить. Это также помогает театральная студия. Но, опять же, харизма набирается не сколько театральной студии, а твоими знаниями, в принципе. Это, опять же, все это очень связано. Твоя начитанность, твоя заинтересованность в том, чтобы тебя поняли, и вот это вот все, это очень связано с тем, чтобы уметь преподать себя. Преподнести. Преподнести, да, спасибо. А сколько ты книг прочитал? Это был очень каверзный вопрос. Ну, ты говоришь, ну, сколько ты читаешь книги. Я не считаю себя очень харизматичным человеком. Ну, объективно. То есть ты хочешь сказать, что ты не читал книги? Я за свою жизнь прочитал «Попугая Кешу» и Библию. Класс. Ну, слушай. Одно ради прикола, а другое, потому что мне было реально интересно. Догадайтесь, вот что? видишь, 2 книги прочитала, а умеешь же говорить. Умею говорить. Не без помощи вас, конечно же. Спасибо, спасибо. Актера театра и кино Василия Шевелилкина, который преподавал у нас речи пластику на протяжении 5 лет. 5, да? Да. Ну, с 8 класса, получается. Да. Ну, как, с 8? Ну, 4, наверное. Ну, еще 2 курса. Ну, да, 8, 9, 10, 11. Да? Ну, 4, не 5. Ну, 4. Что-то много. Мне кажется, 4. Но неважно. Ладно, расскажи мне, за что ты меня ненавидел? Одна из главных причин, то, что когда вы впервые вас увидел, вы сели на мое место. У нас был круглый стол. 4 года не мог подойти и сказать, что это... Ну, не отметить, что тебя гложет. Естественно, лучше преподносить это как скрытную атаку, чтобы вы не знали причины, чтобы вы гложили себя, чем вы обидели бедного ребенка. Поэтому я очень хитро поступил с вами. Вот откуда вот эта твоя была пассивная агрессия. Да. Все началось с одного маленького стула. Заканчивая вашим способом преподавания. Бдги, бдга, бдго, бдгу. Ну, ты так преподносишь, что способом преподавания, как будто я вас там палками бил. Было дело. Это ты мне на ноги наступал. Это была ответка. Последний вопрос, Гер, скажи, пожалуйста, вот там, вот видишь в камере, можешь смотреть туда, вот там есть люди, которые тебя сейчас слушают, может быть, твои ровесники, может быть, младше, а может быть, старше. Вот кого бы ты вычленил прям вот конкретного такого, ну, как бы образ человека, кому театральная студия прям вот необходима, и что бы ты ему бы сказал? Люди, которые боятся находиться в общественных местах, перед публикой, вот твой слушатель. на сцене. Люди, которым тяжело, в принципе, в жизни, не знаю, в плане общения с кем-либо. Если у вас какая-то замкнутость, закрепощенность, это не ваша проблема изначально, которую нельзя поправить. Все это спокойно исправляется, улучшается. Даже вот мы говорили про харизму. Это можно сделать настолько
просто, если вы просто... Тавтология? Да не важно. Одна. Ты же формулируешь. Ты даже не знал, какой я вопрос задам. Плюс ты Это еще чуть правда. уже засыпаешь, поэтому мы сейчас... Это последний вопрос, и мы... Спасибо вам огромное. В общем, если у вас какие-либо проблемы с коммуникацией, с нахождением на сцене или перед публикой, очень советую попробовать себя хотя бы в этой сфере. Это даже после первого занятия вы почувствуете какое-либо улучшение и улучшение своих качеств, направленных именно в эту сферу. Так что очень советую приходить к нам и пробовать себя в этом. Ничего страшного нету. Не, страшного точно ничего Точно нету. ничего У нас нет. все весело, все задорно. Я сейчас сижу, слушаю, думаю, вот сколько нервов надо было. А вот сейчас слушаю вот так вот тебя. Прям сидишь так это, низы. Я очень стараюсь. Да, ты сейчас специально держишь Да голос, да? нет. Нет, я в смысле того, что приятно слушать, Спасибо понимаешь? вас тоже. Меня зачем слушать? Сейчас тебя слушают. Я только задаю вопрос. Понимаешь, 19 лет, умение формулировать мысли. Иногда встречаешь, там, биг-миг. Прям очень круто. Спасибо тебе большое. Вам спасибо за что позвали. Приходи еще, можем поменяться. Ты мне что-нибудь будешь задавать. Наверняка у тебя есть вопросы ко мне. О, Остались да, за эти очень много. 4 года? Конечно. Как и мы сделаем. Конечно, только выспись. Ну что ж, Обязательно. мы говорим вам пока. Не забудьте поставить лайк, что там, подписаться. Как там еще Да, вот это вот. подписаться. Как ты как специалист, ты как профессионал скажи, чтобы поднять, чтобы YouTube, как это, его алгоритмы работали, чтобы поднималось видео. Что нужно сделать? Обязательно досмотрите до конца. Поставьте лайк, поставьте колокольчик. Это позволяет нашим видео продвинуться выше в рекомендациях YouTube. Также обязательно досматривайте видео до конца. И улыбайтесь почаще. Это тоже нам очень помогает. До свидания. До свидания. А, да, ссылки на сайт, Telegram. Что ты Все в орешь-то? Ладно, описании. все, давай, говори. Да, ссылки на наш сайт, наш Telegram, на все есть в описании. Сайт делал я, кстати. Он не совсем доделан, но обязательно будет. Ссылки есть везде. Ищите нас, приходите. Очень будем рады видеть. Да, в особенности Георгий Минеев. Если спать не буду. Всем пока. Да, всем пока.